Лучшие рабочие каждый месяц получают награды, дипломы и подарки от директора завода. Следующий, пожалуйста. Вот недавно, в сентябре, исполнилось нам 5 лет. Это была целая церемония. Вот здесь часть ее видно. Следующий, пожалуйста. Стихи писали наши сотрудники. Вот лучшие поэты, поэтессы награждаются тоже за это. Следующий, пожалуйста. С днем рождения. Мы семья, поэтому поздравляем своих сотрудников с днем рождения, с какими-то важными событиями. Следующий, пожалуйста. Есть у нас спорт, и мы много и, и активно этим занимаемся. Следующий. Не буду комментировать, то же самое на эту тему. Участвуем в ежегодных спортфестивалях. Следующий будет 18 мая на, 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 на стадионе в Приглашаем всех. Вот я слышал, что из Калуги у нас большая делегация. Вот. Мы недалеко, поэтому спросим участком туристических слетов в своем родном русском районе Московской области. Следующий. Вот такие конкурсы проводим, мистер Москов, следующий. Корпоративные мероприятия разного рода, специально спонсируемые компании. Есть музыкальная комната, следующие, следующие, следующие. Регулярно привозим детей наших сотрудников на завод, потому что очень сильный элемент мотивации увидеть в глазах ребенка гордость за своего, за своего папу или за свою маму, которая выпускает такую замечательную технику. Следующий. Ну, социальная ответственность. Следующий, пожалуйста. Сотрудничаем со школами, университетами. Я прошу просто слайды через там, каждые 5 секунд да, менять то есть заботимся о ветеранах, о, детишек, детишках обездоленных, в интернатах регулярно бываем, устраиваем программы донорства, уже много я сбился со счета, как минимум 8, там, может быть, больше раз. Вот. То есть тем самым мы формируем доверие и мотивируем своих сотрудников. Причем делаем мы это, я на этом остановлюсь, делаем это, я не буду дальше следующий слайд показывать, ничего не добавит, по сути. Хочу подчеркнуть, что сейчас период стагнации, так же как в период кризиса, никаких специальных фишек, специальных каких-то вот примочек к системе мотивации у нас нет. Мы работаем так же, как работали. Вот, просто обращаем внимание сотрудников на то, что есть сложный период. Сейчас мы в сложном периоде, все вместе должны и уверены, что его преодолеем. Вот, собственно, то как в период стагнации наша компания мотивирует своих сотрудников. Я благодарю за внимание. Спасибо.